по щитку частного дома дом у нас 170 квадрат разрешенная мощность 15 киловатт так что мы тут видим щит мы выбрали хайдер вольта почему? на 54 модуля почему хайдер вольта потому что в нем места предостаточно у нас сюда заходит около 50 проводов плюс в одной 35 квадратов мы выполнили выбор автоматики на уводе, который мы прокладывали этот кабель 35 квадрат, прокладывали ресурсы. То есть мы пришли на объект, этот кабель уже был. Стоит в одной автомат 32 ампера. Здесь у нас стоит в одной рубине, в одном автомате у нас нет. Это специально было выбрано по понятию селективности. Что такое селективность? Когда короткое замыкание происходит, у нас на одной из линий, на одной из групп, у нас должен включаться тот автомат, который стоит на этом группе, а не в одной, который будет стоять здесь, да, либо тот. По результатам замера те группы, которые здесь недалеко, на них самый высокий да, ток короткого. Показал, что если бы мы сюда поставили в одной автомат 32 А, то он бы отключался по короткому месте с отходящей линией. Но у нас добавилось сопротивление кабеля, которое пошло на щит учета, и ток короткого не отключает тот водной автомат, который находится там. Далее, в этом щитке мы выбрали автоматику Хайер. Почему хайер? Ну, потому что в наличии у нас оно есть, и у нас есть поставщик, который поставляет нам качественную автоматику. Уже появилась подделка. Мне даже предлагали подделку на базаре. Как-то был на базаре, говорят, хочешь же поддельный хай на 30% дешевле. У меня такую автоматику не покупаю. Покупаю и проверим дилера. Все автоматы у нас, на свет у нас выбраны автоматы 10 ампер, на розетке 16 ампер. Все с кривой отключения B. Что такое кривая отключения B и С? Кто-то много слышал. Bшки, шки У автомата есть такие характеристики. Две, две основных, Вот у себя всего две. По отключению их. Это по короткому замыканию и по перегрузу. По короткому замыканию работает э, система внутри находится катушечка которая через, когда промену, через нее протекает определенный ток э, внутри она втягивает шток этот шток бьет по механизму отключения и автомат наверное, отключается это вот эта буковка B и C B значит 3,5 и номинальных то есть 10 амперный автомат должен гарантированно отключиться при токе 50 ампер, да, то есть там в этом плавает это от 30 до 50, но ротировано 50 ампер. С, например, у нас идет 7-10 и номинальных. То есть 10 и номинальных это у нас для 10 ампер ток, автомата ток 100 ампер. То есть 10 амперный автомат, они они выглядят одинаково. Бшечка у нас оротирована при 50 амперах, мгновенно отключится, С при. Стампера. То есть, когда это, например, квартира, там токи короткого высокие, там линии короткие, рядышком ТПшечки. Но в частном секторе бывает, что как бы токи короткого довольно низкие. Кому ну, здесь тоже по замерам это нам показало, что здесь невысокие токи короткого. Поэтому были выбраны автоматы именно с серии. Далее, на каждую фазу у нас установлен узор. УЗО, тоже хайер, мы выбрали класс А. Почему класс А? Ну, считаем правила. Пуля у нас написано на все э, линии, рекомендовано устанавливать УЗО класса А. Но можно и АЦ. Так, что, так сказано в правилах. То есть у хайдера цена класса А стоит то же самое, что класс АЦ. Ну, там разница копеечная. Другие производители почему-то дороже. А чем они отличаются? Что это такое? А и АС. АС узор работает только только по постоянная составляющая только утечки. А класс А работает по постоянной и по импульсной. Откуда у нас может быть импульсные токи утечки? Импульсные токи утечки идут после разделительных трансформаторов. То есть э, те же стиральные машины, э, компьютеры, да, то есть если у них ток утечки идет после разделительного трансформатора, то характер утечки идет импульсный, потому что внутри стоит трансформатор, который имеет свою емкость. Далее. У нас здесь установлена защита от импульсных перенапряжений, от компании ОГО. Почему ОГО? Ну, во-первых, ОГО – это лидер производства системы защиты заземления. Во-вторых, они сейчас выпустили новую компактную серию, которая сочетает в себя два класса. Зачем нужны эти импульсные ограничители перенапряжения? Вообще существует два вида перенапряжений импульсных. Это атмосферные и коммутационные. Коммутационные у нас бывают, когда, например, будет на подстанции трансформатор. Идет по сети перенапряжение, импульс перенапряжения очень короткий, но он есть. И также есть атмосферная. Атмосферные у нас могут быть во время грозы, когда где-то удар молнии наводится, индукция на провода, идет всплеск тока напряжения по проводам. И он может быть небольшим, может быть коротким. Все мы знаем эти истории, когда во время грозы зарел телевизор. Вот это, вот импульсный ограничитель, он спасет его задача взять этот разряд на себя не, естественно если молния попадет прямо в линию он не спасет но это но это такая редкость Там и хата сгорит и не одна наверное если такое будет обычно вот эти импульсные перенапряжения идут что где-то молнии наводятся на провод далее давайте расскажу вам по группам у нас тут в этом доме будет электроотопление автомат трехфазный на электрокотел Далее идет два автомата, у нас будут две зарядки для электромобиля. Также у нас вот отдельное узор стоит, и тут у нас группа по бесперебойному питанию. У нас вот рядышком в гараже находится источник бесперебойного питания с аккумуляторами, и вы его еще увидите, я а в дальнейшем видео его покажу. И более подробно о нем опишу. На нем идет отдельная группа с освещением. Также мы использовали здесь в щитке родные хайеровские шинки. Это самозажимные шины, предназначенные для этих дел. Вот у каждого УЗО своя шинка должна быть нулевая. Также у нас заземляющая шина, тоже родная хайеровская, самозажимная, все надежно, контакт всегда подтянут, он не ржавеет. Ну, Классный. Немцы знают, что, что делают. Также вы, вы здесь видите щиточек, ниже, это щиточек, у нас здесь установлен трансформатор 12 вольт на освещение подвала. Подвал довольно сырой, поэтому у нас там освещение выполняет 12 вольт. Тоже хайервольта вольта на 12 модулей, ну чтобы они органично смотрелись. Также в этом щитке мы использовали родные хайеровские U-образные шинки. Кстати, не все производители позволяют использовать U-образные шинки. Ну, для меня это принципиально. Почему? Потому что вот у нас на вводе стоит трехфазная шина после вводного рубильника. И несколько групп идут на этой шине. Далее, нам надо сделать перемычки на вот эти узоры. U-образная шина оставляет свободный туннельный контакт автомата. То есть здесь поджимается U-образная шина, здесь у нас свободный туннель, то есть нету двух проводов под один контакт. Это большой плюс, потому что он нормально зажаты оба контакта. И контакт на шине, и контакт в туннельном контакте автомата. Также нам все эти шинки дали, дают возможность этот щит считать необслуживаемым. Потому что самозажимные контакты, они самоподтягиваются, то есть они поджимают. Также здесь все моножило сделано, которое тоже не требует подтяга. То есть все провода моножимные, не И плюс вот этих вот шин, то есть что везде все, все контакты идут на свои зажимные, либо туннельные клеммы, то есть нету нигде ни по два Такого не должно быть. И этот щит считается необслуженным. То есть здесь делать нечего. Единственное, открыть крышку, посмотреть, мигает ли лампочка, что исправлен импульсный ограничитель. Или и нажать кнопочку тест на УЗО, что оно работоспособное. Все, с вами был Тарас Камячко, электромонтаж Харьков. Работайте с профессионалом.